спустя год. Такой прикольный фильм. Согласен. Ага, классный. Ребята, я отойду на пару минут. Да, конечно, иди. Без проблем, дружище. Как же меня раздражает этот Ваня. Он отнял у меня Вику, а я отниму у него жизнь, чтоб чужих девушек не уводил. Вик, я в магазин схожу. Смотрите пока с Максом без меня. Иди, конечно, любимый. Вик, мне кое-куда нужно сходить, смотри пока одна. Ладно. Мне показалось, или за мной кто-то шел? Скорее всего, показалось. Я тебе покажу, что значит уводить девушек. Макс, ты чего? Откуда у тебя топор? Заткнись, нечего чужих девушек уводить, козел. Надо его спрятать. Прощай, козел. Что-то Вани долго нет. Труп парня у озера. Здравствуйте, что произошло? Блин, полиция, они походу узнали о том, что Ваня мертв. Здравствуйте, Иван Кузнецов, ваш молодой человек. Да что с ним? Его нашли убитым на дне озера. Что, как? Нет, нет, нет. Мне очень жаль, но преступник будет пойман и наказан. До свидания. Как так, Макс? Я его так любила. Я пойду посплю. Теперь Вика моя, а этот козел не заслуживает такой красотки. Это по-любому эта черная тварь. Я его найду и убью, как он только посмел. Завтра же позову Вику на свидание, а сейчас спать пойду.